Всем привет, народ. Вы на канале Рыбацюга Сегодня привет. у нас щучий движ. Вовчик приехал в гости. Я вчера отзвонился, позвал. Сегодня такая погодка, вроде бы, как щуча. Ну, не знаю, будем пробовать. Давно не выезжали. По сведениям, не клюет вообще она. То есть люди плавают. Там я так общался, знакомый. Ну, никто ничего не ловил, в принципе. Ну, попробуем мы что-то А вдруг фартанет. Так что погнали. Так, ну что, начинаем рыбалку Сразу, как всегда, по комплекту Шимана Abas XT до 28 грамм 16-10 MH2 Abu Garcia K Шнур Daiwa g 0,25 Був зеленый, казалось, уже <coughs> бледный И сегодня начну с такого, скрутненького крупненького относительно воблера Це Хамсин 105, такой натуралочки Будем попробовать на него кого-то отловить. Ну что, полетели. Курва бобер. Не клево я ничего. Ничего, Поплыли дальше. Ну что, за рулем я всегда в нычке в тайне. За Куда не залезешь, Ради щуки, давай. Да, да все ради нее, ради мой. А Ради вас, контентик вам отснять. А она то не клюет, собака. <laughs> Ничего, их клюнешь. Так будет не всегда. Да. красиво кустяку, в кустяку вороды. Опа! Есть! Есть! О, давай, давай, очек, тяны. Яшка. Бляха! Ого! Чуть-чуть <laughs> мне не в голову. Эх, сошла. Ну ничего, да, Того, вовчик... сказал, что была первая поклевка у него когда-то здесь. Только проговорили, да, дружи? Да, бачил. В общем, Вовчик тоже обзавився дантистиком, но только это маленький, это этот, 80, 80 як как мы, как Короче, дантист младший. Блять, ну, ну рабочая тема, а. <laughs> что ты скажешь? Уже после поклевки уже его продырявило трошки, ну зуб не остался, слухай, это еще он неопытный, понял просто. Эмаль сбил. Да, неопытный, ну ничего, я думаю, дело будет. Но у нас, по як... По традиции, после первой сбытой, ну, сегодня, скажем так, ну, почти сбытой, немножко не, не фартануло, ушла она. У нас кофеечек. Там сладенькое Вовчик привез. Бутерброды и самое главное, что, мужики, сало. Ешьте сало, потому что сало, это о, тема, особенно свеженькое. Кто не ест сала, то и не казак. Правильно, Вовчик? Правильно, всем приятного. Да. Подъели. Будем пробовать дальше. Удивлять щук ваблярама. Раз сегодня она проклюнулась, значит, можешь есть шанс на еще какую то поклевочку. Желательно кого-то помордать и побольше. Ну, что <шо> есть. Одна дантистила работает. Ух. Что? Мазанула. Да? Угу. Мелко. Ну, ну не, я не понял. Нет. Ну, тут где-то ну, вот так понял Ух. блин ничего И ну так знаешь так красиво так фух за воблером как-то так крутанулась мимо, да? угу. но она вообще не попала да, где еще -то? Она, стесня... Она стесняется. Это здесь Вот так быстро потолок. Что-то Хамсиныча не хотят. Сейчас попробуем миношечку какую-то. Так, все у нас здоровье что, давайте, наверное, мага 115 попробуем. Он не сильно маленький, не сильно великий. Тут пока мы плаваем, места позволяют, в принципе, его покидать относительно комфортно. Попробуем его. Ну, короче, Вовчик глазастый. Что блеснул? Опять. Твоя блесна? Ну, вся. Сейчас от Сейчас от дому. Вот. Такая. А блесна рыбачка вон. Хозяин. Ну, Держи. Сейчас. Да, сейчас подплывем. Так ты бы сказал, когда мы плыли сразу. Да Нет. я забыл, где она находится. блесна. Вот она. Паренька. Паренька. Вовлев, я вижу, да? Где? В камышах, там. <связывается> там шнур есть. Что так, когда ехать? Вот так, оп, все. Не, вот, не, -то... Тот свой не нашли, будут тебе другие. Да, это тоже китаец, конечно, воблер и себе. будет я доброе дело спасибо <смех> пользуйся <смех> вот так вот мужики вовчик дело добрые дела сначала блесну спас Потом еще и подгончик на вылычке сделал, там блюсинку и в китайской парнишки. Так что он побег довольно, как слон. <laughs> так что добрые дела надо делать. Ну вот тут уже какой-то Просто пока он всплывал тогда, не можно. Вот ведешься здесь там в окошках, понял? Бачишь, что трава приподнялась выше. Паузу да, он всплыл. Дальше. Тык-тык-тык, понял, пересмыкал. Оп. Вы что, вы что, тихо, не буяньте. Рыба не ряка. Ух, есть! Давай, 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 давай. Из-под травы, понял, выскочил из-под барышка. Два. Салатового захотел, да? Тихо. Тихо. Злой бобер. Только поговорили, что надо еще в руках подержать. Да, у вами. Не, дай мне подержаться. О! Подержи, Ну все, отпускай, подержайся, все, хватит. <сélvisa> Класс. <сélvisa> Короче, позарлось оно на бета-шедик, отцапнуло четко. Тут с травкой, с-под с-под зарослей тяпнула так матера. ну ничего такая подкилошечка. прикольненько ну хорош класс так по руках подержал уже хорошо ну побыто ну как темно такая прикольно надо сфоткаться ну что теперь уже официально если первая сбытой надо бахнуть кофейка лучик. именно Вовчик наливая. По копеечку что? врежем. Да, сейчас резанем. <связь> Кто тут от барышку на быстрочку не Помазал. Ты только, только сказал. Саня только говорит, а там под бережком надо. Как? Не, я, для говорю, что, -то. под бережком тут никто не тусуется в травке. Ага. Она сразу только бац, ну она тыкнула, ну, я что ну намазнула. Не знаю, долоченька, конечно, может было видно буркун. И все, вообще больше, больше не хочет. Да, ну не, не велика. Ты Нас сейчас дуже неприятные приключения. Заросло пипец просто. Ну, не заросло, забыло. Затор. И реально здоровый. Ну, не знаю, сейчас попробуем что-то. Как-то. Как-то попробуем. Прорываться. Ну, мы смогли. В принципе. Проломились с Вовчиком. О, еще один выход, только что поклевочка у меня на беташет. Не снимал, камера была выключена, потому что солнце, она перегрелась, выключилась. Думаю, не буду включать, хай остыну нормально, а потом включу же. Ну, пока, как всегда, камера выключена, и она клюнула. Ну, мимо. Невеличка, ну, все равно неприятно. Хотелось бы и в руках хотя бы поддержать, но это и все равно отпустили, но... но, есть, как есть, так есть, короче. Ловим дальше. Еще у нас отрезочек такой здоровенький, в принципе, остался. Может, трошки меньше половины, но есть где подплавать. Просто что солнце вышло уже. Да. Чуть -чуть. Просто что вышло солнце и жара вот такая прям лютая. утра так хорошо было, класс. пасмурно, классно. Весь день был такой. Да, еще чей бы. да, день был бы. А так? а так, как есть, так есть. Будем париться, а что делать? Выбора нема. Рыбу ловить хочется, значит надо париться. Контакт. есть контакт? Хорошенькая, Лё, слухай. Так, да. ну, як, так, такая нормально. зашла в куст. Да. Давай, Овчик. Я тебе верю. Сейчас, она, она, в траву. О, выдираешь, выдираешь. О, давай ей. сюда. Давай. вверх пузом. она травы, бачно, нацепляла. Травы Хорошо, Судычина, хорошо. Это хорошо вроде. Есть. Сейчас, сейчас будет дергаться. Я блядь, сейчас дергаться. Все, дантист отработал себя. Первая рыбка на моего дантиста, мужики. Да. Просим лайка и комментария. Вот что означает, скажи, нормальный выбор. Я к исходу рыбу. Тихо, тихо. есть тихо та палка. Все, то все, ложи, ложи, ложи. Ну, короче, на, разбирайся. Тихо пробалакал, и видишь, у меня была поклевочка. Сразу Вовчик ходом долбанул не, не, щупаря. Ну, это вот место такое прикольненькое. Вот коряшка такая. Не, и она десбеляно ей тусовалась тут. Ну, как бы уже что-то нарисовывается. якась уже рыбалка начинается. Для лета так вообще. Да, ну, уже, в принципе, кинет литра. Ну, уже должна же она начать плевать, ё Ну, раз никто не шиша не должно же она колысь начаться. Правильно? Ну что, мужики, сегодня прям день находок. Смотрите, какую вертушечку маленькую за этот, за як там, зафармили, да, зафармили с дерева. Так на фоне ногтя, ногтя. Покажу. Да, там маленькая вообще, 2.0, да. вот, два ноля. Бачите лепесточек. Ну а да. не китайчик. Да, маленькая. Мэпс, Maps Аглия, два ноля. Оригинал. Прикольненькая такая с кусочком да. флюра, то кто-то себя ставил на дереве. Ну. да, мы не стали снимать на дереве. Да. Я просто быстро, нас так поднесла, голову поднимаю, она надо, надо мной выстрелит и сразу цап рукой и есть. Пока ну, такая вот. Сейчас лепесточек переверну. Такая манюнька. Сегодня да. день находок, Сегодня правильно. реально день находок, Ну, интересный день, да, сегодня? Да. Я вообще люблю всякие такие приколы иногда, помню для разнообразия. Ты же видишь, я так больше очистил. Ух ты, ух ты, вышла он за облером. И нырнула назад. Вот тут? Вон она, а да, да пришла. Он Не, щучка вышла. Быстро, дужа вымотал, понял. Ну, Чем мужики, да. у нас тут намечается приключение номер два. <laughs> опять затор навалил, тут такой нифиговый. Ну ничего. Мы его одолеем, я думаю. Да, завал да, Никита, тут еще опять один такой. Ну, шо, у нас легенький перекусик номер два. Вовчик тут нарезает уже полянку, салко на базе, там яйца, бутербродики. Яйца это побились у но нас тут, то не ходовая. Часть. У нас тут даже сегодня есть Нам их чистить. <сих> шик. А? Красота. Так что... Мясо, мясо, мясо. И и мясо. Ешьте мясо. Мужики, ешьте мясо. И, и сало. Все мужики едят мясо и сало. Да. <сих> <сих> Запомнила? <Это> лайфхак от, <сих> от двух мужиков. Мужикам, <laughs> ешьте сало и наса. Все, мы сейчас подъедаем, уже слюни течут. Короче, все, терпения немає, так что будем есть. Ну все, с одним зубчиком подъели. Что ж так в тенечку хорошо, такая подремнуть бы не помешало. Надо рыбу ловить, там на солнце жара уже страшно. Ну блин, ну а что делать, надо париться, надо щук ловить. А может и не щук, не знаю, сейчас с зубчиком по сейчас Посмотрим, что еще придумаем. У нас там с собой еще есть одна темка, можно попробовать. Ну, что-то, я что-то не знаю. Смысл есть, нема. Ну, в общем. Пока релаксируем. увидите. Да, пока релаксируем тенечку. Сейчас мы це обсудим. Ну, что мы начинаем рыбачить. Наконец-то, да. Обеда. Будем пробовать кость отловить. Все-таки мы с полочком побалакали. Подавилась на одну вещь. Я пришел гаплык, Решили оставить <laughs> всю задумку на следующий видос. Как там мы исполним вдвоем? Сориентируемся там-то сделаем. Так что надо подписаться, поставить обязательно колокольчик и чтоб не пропустить новых интересных видосов. На двух каналах. Да, на двух каналах. <laughs> Под барышком понял. М -м. Вот, кстати, видок, тоже вот эти ягоды поснимать бы Оп, есть. Я Большой только за да? ягоды. Шнурочек. Шнурогай, да. Шнуробас, это, Само Самоотпущение. Да. Отпускай сам себе грехи. Да. Ну, молодец, а. ну. Зови мамку. Да, ну, с этим мы фоткаться не будем. Ну, спасибо за поклевку. Я только проговорил, что говорю. Да. Давай, хотя бы еще надо чтобы... Какой нибудь выскочил Так я ти ти ти. ки что то ему не весело, не смеется да, ладно, сейчас давай сюда отпустим Давай Давай Огня Да, расслабонил, молодец Пишу, да Слышишь, ну хоть вышло поздороваться, так как я заказывал, да? Вы... Ух ты, вот я промазал Да, да Я увидел, как она выскочила Да, и я побачил Так даже с этого состояния, блин Да, сходу и он был выход У... Легкий удар был. А, она тыкнула, да? да? Но я просто уже получаю, как да. она уходила, понял? От воблера. Так, ну тоже мелко. Так так аж примерно. Слабенький ударчик. Угу. И побежала. Я не помню. Я Там... может... Ух ты! О! Е... Ах ты! Блин! Бачили? Я снял. Пока я разговаривал. Я снял. Да. Два раза, бачил, было. Я не разговаривал, у меня батарея подсела. Думал, ну не попал, да, а оказался. Так, мужики. Препятствие Амазонки номер три. Нам надо мыться в уголочек туда. Ну, сейчас будем щемиться мы. мы, мы это умеем, в принципе. Не зря мы дикие кабаны, да? Ну, мы прорвались. Мы орлы. что, мы уже на березе, мужики, собираемся до дома. В принципе, по рыбалке больки меньки у нас что-то получилось с Вовчиком. Рыбку, рыбка мелкая, но рыбку мы по вам показали. Пару поклевок, пару поимок, так что, ну, Даже более показали. Да, для лета, в принципе, так как никто особо ничего не ловит, в принципе, то, я думаю, неплохо получилось рыбалочка. Жара, конечно, замучилась, как бобики и ломится через течение. Несмотря на то, что да. первая половина дня, даже ну там не меньше чем половина, ну было прикольно, прохладно, классно. Потом, конечно же. Да. Ну ничего, продержалось. Сейчас собираемся и до дому отдыхать. Так что все. Не забываем подписываться на новый канал, ссылочка в описании под видео. Обязательно будет. на мой канал ставить колокольчики, лайкать, там поддержка и все дела. Все. Все как всегда. Да. Всем пока. Пока. Друзья.